И та, кто сегодня прощается с милым, пусть боль свою в силу она переплавит. Мы детям клянемся, клянемся могилам, что нас покориться никто не заставит. Помоха, мгла, туман, горькая роса. От помухи бывает пустоколосье. Владимир Даль. Шлепая расшлепанными плицами, пароход отваливал от пристани. Он давал прощальные гудки. Из охотничьей двустволки выстрелил берег вечереющей реки. Белые затрепетали голуби, но и слезы, и не слезы, желуди пали на закатную зарю, а в соломенном закатном золоте я мобилизованный стою. На окованной железом палубе я креплюсь, боюсь себя разжалобить, слез своих мальчишеских боюсь. Даже небо, что оно сказало бы? Нет, не разрыдаюсь, упасусь, удержу себя от малодушия, музыку возвышенную слушая, оставляю мать на берегу, и от нестерпимого удушия ничего сказать я не могу. Удаляюсь, отхожу от берега, от ветлы плакучей, от репейника, от красно зардевшихся рябин, от того, от давнего соперника, что мою черемуху любил. Оставляю я свою черемуху, ядовитую я вижу помоху, что на землю русскую легла, что, приподнимаясь, ходит по лугу, по загривку Стенькина бугра, вылезает из глубокой ямины, опечаленные студит яблони, заводи речные мурашит, а по лесу, а по красной рамени пагубой великой моросит. Повсеместно явленную пагубу ветер нагоняет и на палубу, и на пароходные мостки. То ли песню слышу, то ли жалобу тяжело вздыхающей тоски. Ах, мобилизованные мальчики! Нет, не к матери родимой, к мачехе уплывает белый пароход. Ну а кто-то все про ночи майские, все про очи девичьи поет. Все переменится вокруг, отстроится столица. Детей разбуженных испуг вовеки не простится. Не сможет позабыться страх, изброждавший лица. Старицы должен будет враг за это поплатиться. Запомнится его обстрел, сполна зачтется время, когда он делал, что хотел, как Ирод, Вифлеем. Настанет новый, лучший век. Исчезнут очевидцы, мучения маленьких коллег не смогут позабыться. Я столько раз видала рукопашной, раз наяву и тысячу во сне. Кто говорит, что на войне не страшно, то
тот ничего не знает о войне. Ты помнишь, Алёша, дороги Смоленщины? Как шли бесконечные злые дожди, как к рынке несли нам усталые женщины, прижав, как детей, у себя их груди. Как слезы они вытирали украдкою, как вслед нам шептали: «Господь вас спаси!» И снова себя называли солдатками, как встарь повелось на Великой Руси. Слезами, измеренный чаще, чем верстами, шел тракт, на пригорках скрываясь из глаз. Деревни, деревни, деревни с погостами, как будто на них вся Россия сошлась, как будто за каждой русской околицей, крестом своих рук ограждая живых, всем миром сойдясь наши прадеды молятся за в Бога неверящих внуков своих. Ты знаешь, Алёша, мне кажется, родина не дом городской, где я празднично жил, а эти проселки, что дедами пройдены, с простыми крестами их русских могил. Не знаю, как ты, а меня с деревенской, с дорожной тоской от села до села, со вдовьей слезою, с песней женской, впервые война на дорогах свела. Ты помнишь, Алёша, изба под Борисовым, по мертвому плачущий девичий крик, седая старуха в солопчике плисовом, весь в белом, как насмерть одетый старик? Ну что им сказать? Чем утешить могли мы их? Но горе поняв своим бабьим чутьем, ты помнишь, старуха сказала: «Родимые, а куда идите? Мы вас подождем». «Мы вас подождем», — говорили нам пажити, «мы вас подождем», — говорили леса. Ты знаешь, Алёша, ночами мне кажется, что следом за мной их идут голоса. По русским обычаям только пожарища, на русской земле раскидав позади, на наших глазах умирают товарищи, по-русски рубаху рванув на груди. Нас пули с тобою пока еще мило, но трижды поверив, что жизнь уже вся, я все-таки горд был за самую милую, за русскую землю, где я родился, за то, что на ней умереть мне завещано, что русская мать нас на свет родила, и в бой провожая нас, русская женщина по-русски три раза меня обняла. Юлия Друнина. Зинка. Поэма. В памяти однополчанки, героя Советского Союза, Зинаиды Самсоновой. Мы легли у разбитой ели. Ждем, когда же начнет светлеть. Под шинелью вдвоем теплее на продрогшей гнилой земле. Знаешь, Юлька, я против грусти, но сегодня она не в счет. Домом в яблочном захолустье мамка моя живет. У тебя есть друзья, любимый. У меня лишь она одна. Пахнет в хате квашнёй дымом. За порогом бурлит весна. Старый, кажется, каждый кустик беспокойную дочку ждет. Знаешь, Юлька, я против грусти, но сегодня она не в счет. Отогрелись мы еле-еле. Вдруг нежданный приказ вперед. Снова рядом в сырой шинели светлокосый солдат идет. С каждым днем становилось все горше.
шли без митингов и знамен. В окружении попал под Оршей наш потрепанный батальон. Зинка нас повела в атаку. Мы пробились по черной ржи, по воронкам и буеракам через смертные рубежи. Мы не ждали посмертной славы, мы хотели со славой жить. Почему же в бинтах кровавых светлокосый солдат лежит? Ее тело своей шинелью укрывала я, зубы сжав. Белорусские ветры пели о рязанских глухих садах. Знаешь, Зинка, я против грусти, но сегодня она не в счет. Где-то в яблочном заколустье мама, мамка твоя живет. У меня есть друзья любимый, у нее ты была одна. Пахнет в хате квашнёй и дымом. За порогом стоит весна. И старушка в цветастом платье у иконы свечу зажгла. Я не знаю, как написать ей, чтоб тебя она не ждала. Далека военная молодость, отоснилась давно беда, но все дышит Ладога холодом, как тогда. Надо мною луна щербатая продырявила небосвод, подо мною голубоватый, весь в промоинах, зыбкий лед. Бесконечно в ночи движение, за машиной машина вслед, словно Невского продолжение, ледяной проспект. О суровой зимы воители, шофера, дорогой народ! Было 20 всего водителю, что с машиной рухнул под лед. Холодна и сурова Ладога, но одно не забудь. И поныне сияет радугой ленинградцам ледовый путь. Ты встаешь, как из тумана, раздвигая грудью рожь. Ты ему навстречу, Анна, белым лебедем плывешь. Мягких трав великолепие, тишина у той тропы, но глухой разрыв над степью поднял землю на дыбы. Уходят эшелоны, и ты глядишь им вслед. Рязанская Мадонна, солдатка в 20 лет. Рязанская Мадонна, солдатка в 20 лет. И уже в дожди косые, под прощальный перестук, встали женщины России изваянием разлук. На продымленных перронах
да с грудными на руках. Наши матери и жены в русских вязаных платках. И матери, и жены, дороги без конца. Рязанские мадонны, прекрасные сердца. Рязанские мадонны, прекрасные сердца. Не изменят, лгать не станут, и у смерти на краю. Стань меж ними равный, Анна, твой солдат погиб в бою. И какой на свете меры нам измерить эту боль? Пожилой солдатке веру в невозвратную любовь. Пустая стынь перрона, далекая верста. Рязанская мадонна, российская звезда. Рязанская мадонна, российская звезда. Отшагав полсотни верст, не дойдя еще до цели, я не то чтобы замерз в своей старенькой шинели. Я почти закоченел, еле двигая ногами. Вдруг за мною заскрипел снег морозный под санями. Тпру! Садись ко мне, сынок. Чай идешь путем неблизким. Чую сердцем материнским, ты до косточек продрог. И тулуп себя долой говорит с радушьем русским. На, окутайся, родной, да возьми пирог с капусткой. Ах, и вкусен был пирог на груди ее согретой. Много пройдено дорог, но запомнилось мне это встреча тех военных лет с русской женщиной простою, для которой целый свет переполнен добротою. Давай, солдат, немного подымим. Вот мой кисет, клади твою бумагу. Притихли. Знать мы надавали им. Смотри, дождит, ядри ее кулагу. Да, брат, дождит. У нас поди сейчас уже отмолотились наши бабы. Поди чай пьют и вспоминают нас. Взглянуть на них, хотя из-за угла бы. Ты, брат, откуда? Из Рязани я. А я, брат, из Подлыского, от Волги. И вот уже как старые друзья уселись два солдата у дороги. У них одна нелегкая судьба, и где-то там их ждут обоих бабы. И жаль обоим тех хороших баб. Чай уморились, приласкать хотя бы. Все думы общие и общий интерес, они просты, как малые ребята. А что душа чужая, темный лес? Так это сказано не про солдата. Я ставил на нейтральные мины, фашистов пулями клеймил, ел полудохлую конину,
спал на морозе, вшей кормил. А где же подвиг, кто-то спросит. И огорошу я его. Не знаю, брат, я так работал, что было мне не до того. В горячие годы, в горячем июле, меня целовали горячие пули. В щеку целовали, и в грудь, и в плечо. А я всю Россию любил горячо. А я всю Россию любил горячо. И девушкой был не целован еще. Я помню воздух этой ночи мглистой над вражеской колючкой в 5 колов, когда нацелили артиллеристы туда десятки поднятых стволов, и тишину рванула канонада, и долго враг в себя прийти не мог. С огнистым грохотом рвались снаряды, и землю выбивали из-под ног. Столбы в колючке, мины, рельсы, шпалы, накаты с перекрытий блиндажей — все это канонада вырывала, сметала лютой силою своей, вывертывала наизнанку щели, и гул такой стоял кругом, как будто тысячи громов гремели, и все слились в один гремящий гром. Она до тех пор не сбавляла силы и не шагала страшные вперед, пока не продолбила, не пробила для наступающих стрелков ворот. И в эти сделанные ей ворота, как вешняя вода за берега, рванулась наша ярая пехота и смыла оглушенного врага. Спят облака, и лежит у меня на ладони незнакомая ваша рука. После тревог спит городок, я услышал мелодию вальса и сюда заглянул на часок. Пусть я с вами совсем не знаком, и далеко отсюда мой дом. Я как будто бы снова возле дома родного. В этом зале пустом мы танцуем вдвоем, так скажите хоть слово. Сам не знаю о чем. Будем дружить, в вальсе кружить. Я совсем танцевать и разучился, и прошу вас меня извинить. Утро зовет снова в поход. Покидая ваш маленький город, я пройду мимо ваших ворот. Пусть я с вами совсем не знаком, и далеко отсюда мой дом. Я как будто бы снова возле дома родного. В этом зале пустом мы танцуем вдвоем, так скажите хоть слово, сам не знаю о чем.